напрягает визуальный шум, а хочется эстетики. Я легко решила эту проблему. Во-первых, я избавилась от наклеек на всех упаковках. Сделать это достаточно легко. И нет, я не путаюсь в баночках. Например, всем понятно, что это дезодорант. А в этой высокой бутылке я храню тоник. И это легко запомнить. Второе, что я сделала, купила минималистичные дозаторы. А чтобы в них не путаться, вырезала название продукта с оригинальной упаковки. Теперь у меня полная эстетика и никакого визуального шума.